Хотим уже объявить, что с 5 сентября одновременно в пяти региональных центрах начинается первый этап открытого конкурса отбора на замещение вакантных руководящих должностей в местных прокуратурах. Это процесс, о котором мы объявляли, готовились, готовили законодательные изменения к этому процессу и просили всех энтузиастов, патриотов Украины, юристов подаваться на открытый конкурс. Законом Украины о прокуратуре предусмотрено создание местных прокуратур. Вместо действующих на нынешнее время 639 районных, городских и межрайонных прокуратур будет создано 178 местных прокуратур. И как раз на должности этих местных прокуратур и заступников местных, местных прокуратур будет объявлен конкурс. С 20 июля по 10 августа 2015 года происходил прием документов от кандидатов. Впервые возможность попробовать свои силы была предоставлена тем внешним кандидатам, которые ни дня не проработали в прокуратуре, но имеют опыт а, юридической работы и стаж. А, мы получили а, об, около 6 тысяч заявлений, при этом 60% из этих заявлений являются как раз внешними кандидатами. Теперь все кандидаты должны пройти четырехэтапный а, конкурс, отбор. А первый этап тестирования на знание законодательства как раз состоится в пяти областных центрах как раз завтра, 5 сентября. Тестирование будет проходить на базе региональных вузов с использованием специального программного обеспечения. Хочу отметить, что управление этим программным обеспечением абсолютно изолировано от самих вузов, то есть сами вузы не влияют на IT-обеспечение и управление этим, этим процессом, они централизованы. Хочу также подчеркнуть, что право на пользование тестами, тестовыми тестовым заданием было официально передано ГПУ Организации экономического сотрудничества и развития ОСД. Они были утверждены приказом Генерального прокурора и заранее обнародованы на сайте ГПУ. С особой ответственностью мы подошли также к вопросам безопасности работы системы тестирования, чтобы предупредить и исключить любые злоупотребления с целью влияния на результаты конкурса к этому процессу в рамках подписанного Генеральным прокурором Украины и Международным фондом придрожения. Меморандум, меморандумом были привлечены ведущие IT-специалисты, которые будут помогать нашим работникам в обеспечении IT-безопасности компьютеризированного процесса самого тестирования. Непосредственный контроль за проведением тестирования будет осуществляться международными и украинскими наблюдателями. Я хочу отблагодарить ЕУММ Европейский консультативную миссию Европейского Союза в Украине и другим неправительственным организациям, которые подключились как наблюдатели, в статусе наблюдателей к этому процессу. В течение последних месяцев мы провели большую работу по подготовке и реализации этого этапа реформы формирования местных прокуратур по совершенно новому для системы прокуратуры принципу открытого конкурсного набора. Наша главная честь, цель и честь является дать возможность мотивированным, честным, высококвалифицированным украинцам занять высокие управленческие должности и самим изменить и поменять систему к лучшему. Результаты этого конкурсного отбора после их обработки конкурсными комиссиями будут предоставлены общественности и опубликованы на сайте Генеральной прокуратуры Украины. Конечно же, мы будем учитывать и защищать индивидуальные права и личные данные. Uh, каждый кандидат будет закодирован, но uh, через свой индивидуальный код все могут заходить на веб-страницу прокур Прокуратуры Украины и скачивать свои результаты. Uh, передаю слово нашим партнерам, uh, которые с удовольствием подключились к этому процессу. Еще раз благодарю вас за участие в этот процесс. Крис, Роберт. Доброе утро, пане Тапанова, меня зовут Роберт Бур, я є представником миссии Европейского Союза. And I'd like to start by saying that the EU advisory mission is a very strong supporter of the reforms in the Prosecutor's Office. We've been working with the General Prosecutor's Office in developing the procedures for this testing procedure that is starting tomorrow in five centers across Ukraine. And in line with EU standards, this testing will be done in an open and transparent man manner to guarantee that the new local prosecutors' offices will get the best people managing these new offices. На выполнение стандартов и норм Европейского Союза, этот процесс тестирования будет проводиться прозорым и открытым чином для того, чтобы гарантировать, что в новоутворенных местных прокуратурах будут работать только наилучшие люди, которые будут действительно переименовывать якенствию таких прокуроров. In order to ensure that every candidate gets a fair chance and that the process is indeed open and transparent and according to the agreed regulations. the eu advisory mission will together with the general prosecutor's office uh, and, and civil society deploy observation team to all these uh, testing centers З метою забезпечення належної можливості кожному кандидату прийняти участь і отримати справедливий шанс на участь в такому процесі тестування для того, щоб такий процес відбувався насправді відкритим та прозорим шляхом а також відповідно до установлених правил, наша місія спільними зусиллями разом з генеральною прокуратурою, а також з неурядовою. And this means that there will be representatives of civil society present at all testing centers at all times, and there will also be staff members from the EU advisory mission who uh, will travel to the different locations and be observing the process as well. В свою чергу це означає, що uh, представники громадянського суспільства будуть присутніми в усіх uh, центрах такого тестування на uh, повсякчасній основі, а також що члени нашої місії Європейського союзу uh, будуть здійснювати поїздки на uh, місця і будуть брати безпосередню участь у нагляді за таким процесом. And we see and it will ensure that Ukraine is meeting all its international commitments. який є направлений на прокуратури і який буде гарантувати можливість того, що Україна буде дотримуватися усіх міжнародних стандартів та які вона And the EU's advisory mission will continue to support and assist the General Prosecutor's Office in its desire for change as these reforms Are crucial for the overall reforms in the justice sector. і дорача місія Європейського союзу буде підтримувати, здійснювати підтримку та надавати допомогу Генеральній прокуратурі у її прагненні до змін, оскільки реформування є ключовим для усього процесу реформування органів юстиції України. Дякую. дуже вам дякую.